Какая машина взлетит в Чикенгане? Bruh. Первая на очереди машина вот такая вот Lamborghini. Садимся в нее и поехали. Эта машина проехала 2,5 дома. Далее у нас идет вот такая вот белая машина. Поехали! Дубль 2, погнали. И эта машина пролетела 3 дома. Далее у нас идет вот такая вот летающая машина. Поехали! И офигеть, эта машина смогла преодолеть оценку в 4 дома. Не забывай подписываться на мой канал.